На самом деле мы не заблудились. В прошлой серии мне просто так показалось. Да и где тут блудить в таком узком ущелье? Вот я увидел очертания лоджии или чайного домика. Но шли мы не по тропе. Тропа вот она. Сейчас посмотрим, какие тут румы. Oh, it's very nice place. Oh, it's good. Разглядеть внутренности лоджии в темноте не представлялось возможным. Но первое, что бросалось в глаза, это сантиметровый слой пыли, лежавший на всех поверхностях. Сейчас посмотрим, что тут еще есть. Food? Dinner. Oh, food. Next. This is unpacking. О, мачете. Break plan. О, it's plastic. Oh, it's food too. Sugar. Sugar. Oh, it's good. Black coffee with sugar. And see. Ребята, посмотрите, Кока-Кола тут. Да, есть лепроли. Классно. Лепроли или паста. Все, что есть. All food. And where we will sleep? Another room, yeah? Yeah. Первым делом Пемба сполоснул пыльную посуду и замутил чаек и кофеек по термосам. Сахар прямо в чайник. Обратите внимание, что мне предложили сесть на очень чистое кресло. Very clear. Nice place. Уанчу сообщил мне, что это новый лодж в сети Покхари, и в сезон здесь будет круто. Короче, завтра утром я вам все покажу, как тут устроено. Но, видимо, все-таки дует ветер, и пыль летит. Вторым делом Пемба с Уанчу начали строить рум посреди этого нового лоджа. Sleeping place? Sleeping room? Understand. Причем, так как я снимал всю дорогу, никто не привлекал меня к общественным работам и не сердился за то, что я бездельничаю. Нифига, он еще доски по толщине подбирает. For two? One. For one? Yeah. It's very big. Okay, thank you. And where will you sleep in? Yeah. Окей, thanks. Друзья, вот какой мне сделали номер.
Двухместный, но на одного. Прикидываете? Я-то думал, это они на троих тут все стелят. А это получается на меня на одного. Вот это сервис. Охренеть. Итак, записывайте непальский рецепт офигенно вкусного, особенно на высоте 5100 блюда. Рабочее название шоумейн. Не знаю, что получилось. Нашинковать и бланшировать капусту. Нандан, вот is this? Yeah. Ah, oil. This is oil, Yeah. corn oil, yeah? Yes. Обжарить чеснок на кукурузном масле. Добавить капусту, карри и соль по вкусу. Попробовать открыть соевый соус. Добавить макароны, перемешать и продолжать обжаривать. What is this? Soya? Yeah. Good. Good, good. Yeah. Soya is good. Открыть, наконец, соевый соус и добавить в блюдо. Попробовать, что получилось, и добавить соли. Ведь на высоте ты потеешь, пьешь ледниковую воду, и солей всегда не хватает. Друзья, как вы думаете, если разместить это видео на профильных сайтах с рецептами веганских блюд, оно наберет больше лайков, чем я получаю от вас? Еще раз перемешать и накладывать от души, чтобы клиент не ложился спать голодным. If it for me enough, Yeah. Okay. no very more. Thank you. Ketchup. Okay. This is our dinner. Yeah. Very delicious. Пришлось оторваться от еды, чтобы заснять это дружное поедание. Супер вкусная еда. Только когда доедаешь, она уже холодная. What are you doing? Puja. Puja? Yeah. Oh, it's nice. После ужина, по традиции, чтобы завтра и послезавтра нам везло, запалили пуджу. Рецепт ее хитрый, и я записать не успел. Так что смотрите сами. Ведь видео в 4К, может, и разглядите. Думаете, какое отношение имеют пуджа и керосин? Да никакого. Просто хорошее соседство. Вау, как хорошо. Луна, звезды, Шамланг. Больше ничего тут не знаю. А вокруг была волшебная ночь и полнолуние. По-непальски это называется джун.
My guys. Okay. Good night. Ну чё, вот в таких роскошных условиях мы ночуем тут. Откуда-то из запасников ребята достали чистые одеяла, которые были совсем не лишние здесь на 5100 для моего старого спальника. Чего еще можно было желать здесь, в долине Хунку, где в 2 днях пути от нас не было ни единой живой души? Утро встретило легким морозцем и солнечными лучами, пробивающимися сквозь светопрозрачные вставки, щели в дверях, ставнях и стенах лоджии. Вот такая красота утром. Наш домик оказался вот таким затерянным сарайчиком. Но в нем было так тепло, вкусно и классно спать. Другие 2 домика, которые когда-то были в Сета-Пахари, выглядели более печально. Я вам обещал показать, как тут все устроено. Посмотрите, такой уютный уголок. Boiled fried potato? Yeah. Oh, it's very delicious. Перед завтраком Уанчу спросил меня, буду ли я омлет. Я каждое утро заказывал чиз-омлет, и он, видимо, запомнил. Ну, конечно, я не стал отказываться. Он предложил beef fried potatoes и начал готовить. Пасанг тем временем наливал керосин, готовил керогаз, чтобы тащить все это с собой дальше в Панчпокхэт. Я не смог отказать себе в удовольствии поснимать этот процесс приготовления завтрака. И хочу поделиться им с вами. Если вы не кулинар или только что поели и кадры с приготовлением вкусной пищи вызывают у вас тошноту, перемотайте на следующий эпизод. Я добавил тайм-коды в описании и в первый комментарий. И заодно напишите мне, как вам с тайм-кодами лучше или вы ими не пользуетесь. Breakfast ready? Oh, it's very big. Thank you very much. Ketchup? Меня усадили за стол, Yeah, noodle soup. а шерпы предпочли есть свой суп с лапшой стоя. Так больше войдет. Сегодня вышли в 8:00. Двигаемся к бейскэмпу Амфуапче. Планируем за 5 часов дойти и сходить, попробовать повешать веревку, разведать путь. Новый ландшафт, болото на камнях. Погода была отличная, а виды космические. Поэтому буду показывать подробно, где вы еще такое увидите. Долина Хунку и раньше была редко посещаемым местом.
А сейчас, вне сезона и после пандемии, кроме нас троих, тут нет никого. Тут нет сотовой связи от перевала Мерала до Чукунга. Это и являлось одним из аргументов не ходить на Амфулапче, которыми нас подчивали. А вот и показался Барунце и Лходзе с Эверестом слева. Что-то Ванчу потерялся. Надо бы остановиться, сверить, по той тропе мы идем или нет. Блин, вроде все правильно. На Барунце отворот гораздо позже, в общем, без камеры. Нашего вот что-то нету. Hello, how are you? Hi, good. I'm too. You? Yeah, I'm too. Дно долины – это бывшее морское дно, поросшее травой. Полагаю, что в сезон тут есть пропитание не только для птиц, но и для яков. Только им сюда никак не зайти через эти два перевала. Забегая вперед, скажу, что путь от Сета-Покхари до Панч-Покхари, на котором расположен Амфулапча Бейскэмп, занял у нас 4 часа 20 минут. 4 часа наслаждения легким подъемом, любования окрестностями, разглядывания великанов в снежных шапках. Ну и что же, что высота тут 5,5 километров. У меня же есть акклиматизация. Окей. Чуть не упал. На льду без кошек надо быть поаккуратней. And on the left, what is this? Everest. Everest? Yes. Outside. Ah, Outside a little bit. and the Yeah. right is Yeah. Lhodze? Yeah. Lodge. Yeah. Lodge. Lodge. Good. Yeah. Дошли до ледника Хунку и одноименного озера. Вот оно справа, 4-е озеро в долине. А вот на заднем плане гора Хунку, которая и дала название долине. Ее высота 6119 метров. Наконец-то вышли к озеру Панч-Покхари. Вон перевал Амфулапца. Холодно тут. Сильный ветер дует. Опять пришлось одеться. Уже высота 5450. Это на какой же высоте лагерь-то? Наконец-то мы добрались до озера Панч-Покхари.
Вопреки рассказам в русскоязычном интернете, что это священное место, это обычное озеро. Его перепутали с одноименной группой из 5 озер в районе Лантанг, куда и ходят индусы поклоняться своему богу Шиве. Панчпокхари с Непали переводится как «пятое озеро». Первое озеро мне показал Уанчу, Унда-Покхари. Второе вблизи моей любимой горы Чамланг. На карте оно подписано как Чамланг-Цо. Третье озеро за ним. Четвертое это Ахунку-Покхари, я вам его показывал. Ну нехай здешнее Панчпокхари будет священным. Так даже интересней, а мы индуисты, поклонники бога Шивы. Нифига тут большие кости-то лежат. Большие кости. Какой-то як не смог пройти через Амфулапчу. Но мы должны. Тут вот какой-то стройматериал. Тропа к бейскэмпу Амфулапчи. Уже 5500 с чем-то. Фу, сегодня что-то тяжко идти. То, что вчера. Вон виднеется бейскэмп. А парни, походу, пошли за водой. Вот дополз я, наконец, с грехом пополам до Амфулапча бейскэмп. Высота 5550. Время 12:27. Парни ушли за водой. Ну, тут кайфово, ветерка нет. Единственное, только вот этот домик-то раздолбан. А он говорил, что он целый. Ну-ка, пошли посмотрим, что там. Керосинку притащил. Вчера ее проверили. Тут нету крыши. Хорошо. Тут может есть. Так, сейчас посмотрим, что тут за хозяйство. Это вообще вещь. Ну, конечно, с крышей тут беда. Когда-то этот лодж встречал трекеров, готовил еду в этой посуде, разливал чай по этим термосам. Сейчас кажется, что это было так давно.
О, и веревка есть. Так что не пропали бы. Хотя чужое брать нехорошо. Снова заправляем керосинку. Full service. Yes. Только пришли, сразу кофе. Хоть и разрушенный тут чайный домик, но свою функцию он выполняет. Мы можем тут спокойно посидеть и попить black кофе. За ваше здоровье. बोले यहाँबाट चाहिँ हाइकिङ पुग्छ त उता पास गरिहाल्छ Вот такой ступчик. Thank you. Двигаемся дальше. Из бейскэмпа в хайкэмп. Лагерь около ледопада. Бейскэмп — это куча мест под палатки, сожженный мусор. И вот дальше идет тропа наверх, резко. Но в принципе тут турики стоят. Если что, понятно, куда идти. Уанчу с Пембой остались наводить порядок и собирать вещи, а я пошел по тропе вверх, к хайкэмпу Амфулапча. Вроде тут тропа читается. Вон туда по гребню. Видимо, наверх. Крутенькая такая тропа. Идет вон туда. Гляньте. Через полчаса меня догнал Уанчу. Помимо баула он нес еще одну палатку. Уанчу достал инструмент. Видимо, слишком... Here! Right or left? त्यो फमिने त्यो टरैया Такая тут тропинка с осыпным склоном. Да, палки тут не нужны. Надо лезть. Без палок тут проще. Вон тащит Пемба матрас, бля. Поднимается Пемба. Зацените, что он несет: матрас, чайник
керосиновую горелку. Very, very heavy. О, this is high camp? Good place. Listen. Okay, I put mine here. Okay. $5,730 meters. Дошли за час. Лагерь небольшой, но нам достались роскошные места под палатки. Only rock? Yeah. You sure? Maybe in the tent and after try checking. Yes, put 10 and check in. Yeah. Okay. Oh, it's grateful. Beautiful. Small ice facts. Still Merala, the rope try. Короче, мы выходим посмотреть состояние перевала, чтобы завтра по ночи выйти. Пока мы поставили палатки, погода испортилась и пошел снег. Барометр настроения пополз вниз. Сегодня опять мальчики намокнут. Завтра нужно. Придется их в спальнике сушить. Или в тех идти. Ванчо вообще в кроссовках пошел, блядь. Не удивляйтесь, это новая альпинистская техника, чтобы пройти в кроссовках по гладкому льду. बुढाको जुत्ता अर्को लिएन नि त्यो बुढाको जुत्ता अर्को लिएको भने चाहिँ अहिले लाएर फेरि यो माथि सकाउनु ल बुढो बिस्तारै आओस् तर म पछाडि हेरेर आउँछु नि त Участок, где начинались тросы, не был сложным, но непрекращающийся снег внушал опасения, что завтра тут все будет по-другому. Поэтому Уанчу собрался сходить до окончания тросов, чтобы проверить маршрут. Я предложил ему одеть высотные ботинки, но он сказал, что в кроссовках безопаснее. Было похоже, что они с Пембой поменялись ролями. Пемба не тянул на высотного проводника клайминг шерпу.
the top, Top with? top in the that only half. You, Ah. top in the 1 hour half. Maybe 2 hours. Now? 2 hours. 2 hours tomorrow. Yeah. No, today. Up down. 2 hours for 1 hour up and come back. I may go in the checking. On the road, try checking. you don't need any equipment. In the packing in the inside. Okay. Inside. You have boots. It's no ice. Ah. Only same rock. Okay, I wait you in camp. Slowly. Okay. Когда склон стал покруче, Пемба остановился. Рисковать не хотелось. Уанчо отдал ему рюкзак и полез дальше один. А я, осторожно ступая по мокрым камням в высотных ботинках, спустился в штурмовой лагерь и залез к себе в палатку, чтобы не мокнуть. Вскоре ребята вернулись, сказали, что далеко не пошли, и, мол, тебе решать, пойдем завтра дальше или нет. Короче, снег не прекращается. Решили поужинать. Утром прочекать погоду. Если снег не прекратится, то ничего у нас не получится. Пойдем назад. Снег-то, блин, усиливается. Охренеть. У них вообще всю палатку завалило. Никаких просветов. Да, походу придется завтра валить вниз. Вот так нас засыпало. На высоте тут 5750. Походу еще не прекращается этот снег. Good evening. How are you? Can I come in? Вот такой тут кайфец. До чего же шерпы любят комфорт? Ради него они затащили сюда солнечную батарею, чтобы повесить люстру в палатке. Тяжеленный кирогаз с почти чугунной рамой и несколько литров керосина, чтобы готовить еду, как они привыкли. Матрацы, подушки. Короче, жесть. И плюс мой баул. Вот такой тут у нас даже свет проведен в палатках. Light intent. It's very comfortable. Oh, it's for me? No fry in the soup. Oh, it's good. लसुन हाल्यो एकछिन हाल्यो Супчик. Начинаем есть. Start to eat. Yeah? Друзья, что может быть лучше горяченького супчика на высоте 5750 метров? Несу парням кофе. Your coffee? Good night. Okay, good night. more water
No, Okay, thank I have. I go to sleeping. you. Okay. Снилась какая-то хрень. Мужик точит нож об каменную ступеньку, кровь на ступеньке и какое-то животное обезглавленное. Кровь и мухи. Ночью я вылез из палатки отлить и вернулся расстроенным. Снег не прекращался. Ну вот так вот. Снег не прекращается. Парни говорят, да тебе решать, нихера себе. Что решай, угробить что ли их? По ходу дела на завтра валить вниз. Наш план разрушила погода на перевале. Ну ладно, что делать.